Алексей прокурор, скрипят приютские ворота. Скрипят приютские ворота. Приходят люди за щенком, и каждому домой охота. Собачье счастье в доме том. Щенки с их резвостью и прытью так быстро свой находят дом. Судьбой и счастьем позабытые постарше псы грустят о нем. И сердце бьется чаще в стужу, когда ворот пес слышит стон. А вдруг за мной, а вдруг я нужен? Но остается снова он. И снова стужа, снова вьюга, но не на улице, в душе. Он снова никому не нужен, и не понять ту боль тебе. Нет, не понять, как сердце бьется, когда калитка та скрипит, душа его навстречу рвется. Он так давно один сидит, он ждет тебя, а ты уходишь, забрав забавного щенка. И лишь калитка вслед проплачет, как ждал и верил,